Лучшие рецепты с луком и молоком от детского кашля. Добавить комментарий. Ваш комментарий. Популярные разделы. Цветы розы. Актуальное. Зимой популярные статьи. Поиск по сайту. Найти полезные свойства лука и молока. Польза народного лекарства основана на сочетании полезных свойств животного жира в молочном продукте и витаминов и кислот в луке. Свойства и компоненты в луке содержатся: витамины А, С, органические кислоты, эфирные масла. Основной полезный компонент молока при лечении кашля – легкий животный жир, а также витамины группы В, магний, фосфор, железо, калий и медь. Как они помогают от кашля? Органические кислоты и эфирные масла, которыми богат лук, оказывают бактерицидное действие. Витамины укрепляют иммунитет и помогают заживлять ткани, поврежденные сухим кашлем, при котором нет отхождения мокроты. Животный жир в молоке обволакивает слизистые, смягчает боль и воспаление, разжижает мокроту и помогает ее более легкому выходу. Принцип действия: благодаря сочетанию полезных свойств лука и теплого молока получается эффективное лекарство именно от сухого кашля. Мокрота начинает отходить примерно через 2-3 дня регулярного приема, легкие очищаются. Показания к применению в самом начале развития простудного заболевания: как только появляется першение в горле и спазм в легких, рекомендуется начать лечение молочным напитком с луком. Как вспомогательное средство лекарства применяют даже при лечении пневмонии и острого бронхита. От какого кашля помогает лук и молоко? В первую очередь народное лекарство рекомендуется применять при сухом надсадном кашле, который не дает облегчения. Через пару дней применения мокрота начинает отходить, но и в этом случае лекарство лучше продолжать пить, оно помогает организму бороться с вирусами и бактериями, очищает легкие и повышает иммунные силы организма. При каких заболеваниях действует? Обычно врачи рекомендуют применять лечебный напиток больным при таких заболеваниях, приводящих к надсадному сухому кашлю: ОРВИ, ОРЗ, ларингит, ангина без температуры, бронхит в начальной фазе развития, простуда, фарингит. С какого возраста можно применять? Педиатры не рекомендуют применять средства для малышей младше 3 лет во избежание аллергии и непредсказуемых реакций со стороны желудочно-кишечного тракта. Но в некоторых случаях, когда на аптечные средства у малыша негативная реакция, с осторожностью можно давать ребенку старше 2 лет. Половину дозы от стандартной, максимум чайную ложку средства за один прием. Рецепты: независимо от того, какие дополнительные ингредиенты используются в рецепте, в основе лекарства – жирное, от 2,5–5%, молоко и целое. Очищенная луковица среднего размера. Хранят лекарства в холодильнике максимум 2 дня. Микстуры: простая и быстрая в приготовлении микстура от кашля. Почистить крупную луковицу и выдавить из нее сок соковыжималкой. Или натерев на терке и отжав через марлю. Вскипятить 2 стакана молока, добавить в горячий напиток луковый сок. Тщательно перемешать. Перелить лекарство в баночку, укутать плотной тканью и оставить настаиваться на час. Детям старше 12 лет можно давать по половине стакана лекарства перед сном, ребятам с 6 до 12 лет по четверти стакана, малышам до 6 лет по столовой ложке. Молоко, чеснок и лук. Чеснок содержит эфирные масла и знаменит своим противовирусным свойством. Чтобы избавить детей от сухого кашля, можно к луку и молоку добавить свежий чеснок. Понадобится головка чеснока с крупными зубцами, 2 луковицы и 500 мл молока. Приготовление: овощи, луковицу и половинку головки чеснока очистить, мелко порезать. Залить смесь овощей холодным молоком. Прокипятить смесь, закрыть крышкой, оставить настаиваться около часа. Далее смесь взбить блендером, перемешать и добавить ложку меда. Принимать пасту каждый час по чайной ложке. Как только мокрота начнет отходить, можно уменьшить количество приемов до 6 в день. Лук, вареный в молоке. Классический и быстрый рецепт: сваренная в молоке луковица. На стакан молока, 1 небольшая репка без шелухи. Приготовление: луковицу порезать на 2-4 части, залить молоком и варить на маленьком огне около 20 минут до мягкого состояния. Потолочь и процедить средство. Давать ребенку теплым по столовой ложке каждые 2-3 часа. Настой лука с молоком на 2 крупные луковицы. Понадобится 2 ст. жирного цельного молока. Приготовление: лук разрезать пополам. Залить заранее прокипяченным молоком. Кастрюльку закрыть крышкой, укутать полотенцем и оставить настаиваться 2-3 часа.
Лук после настаивания вынуть, молоко давать малышу чуть теплым. Молоко, лук и шалфей. Шалфей обладает сильным противовоспалительным свойством, снимает отеки, борется с вирусами и грибком, поэтому особенно эффективно лекарство при ангине и ларингите. Понадобится луковица, 1 крупная. Молоко, стакан. Шалфей сушеный 5 грамм или 1 пакетик. Молоко вскипятить, высыпать в него щепотку травы или положить пакетик с лекарственным средством. Еще раз довести до кипения, выключить огонь и настаивать отвар около 20 минут. В чуть остывшее лекарство добавить сок 1 луковицы, перемешать. Молоко с мятой и луком. Луковый отвар с мятой врачи рекомендуют даже при остром бронхите у малышей. Мед и мята снижают острый вкус лекарства и делают его приятным. Понадобится луковица, 2 шатте. Чеснок, половина головки, молоко, теплое, 0,5 литра, мята в пакетиках, 1 шатте. Мед, столовая ложка. Чеснок и лук очистить, пропустить через соковыжималку или пресс. Затем, сок залить молоком и проварить 1-2 минуты, добавить пакетик мяты, закрыть кастрюлю крышкой и укутать полотенцем. Через 2 часа пакет с мятой можно достать и растворить в молоке ложку меда. Ароматное сладковатое молоко с луком снимает отек бронхов и уменьшает покраснение в горле. Кашель становится влажным и постепенно сходит на нет. Как лечить детей от кашля луком с молоком? Если малыш кашляет ночью и не может уснуть, чайная ложка теплого лекарства успокоит першение в горле и зуд в легких, избавит от непродуктивных позывов к кашлю и поможет ребенку уснуть. Подросткам и детям старше 12 лет можно давать столовую ложку микстуры или четверть стакана настоя. Схема применения: в острой фазе развития заболевания средства ребенку дают каждый час, обязательно перед дневным и ночным сном. Как только мокрота начнет отходить, дозу снижают до 5-6 раз в сутки. Как именно применять: микстура дается малышам с 3 до 6 лет по чайной ложке, детям старше 6 лет по столовой, подросткам по четверти стакана за 1 прием. Как долго применять средство следует: минимум 4 дня, максимум 2 недели. По рекомендации терапевта курс может быть увеличен. Врач может порекомендовать и другую, большую или меньшую дозу средства в зависимости от тяжести заболевания. Сколько раз в день? В самом начале лечения средства дают ребенку каждый час, минимум 12 порций в день. Через сутки или двое интенсивность снижают до 6 раз в день, еще через 2 дня – до 4. Побочные эффекты и противопоказания. Народное средство имеет немного противопоказаний, но они есть. Не стоит давать средства ребенку при наличии у него таких заболеваний: гастрит в стадии обострения, болезни желудка, заболевания печени, проблемы с щитовидной железой, индивидуальная негативная реакция, непереносимость молочного белка. С большой осторожностью лекарства дают малышам младше 3 лет. Мнение педиатров о методе лечения. Доктор Комаровский позитивно относится к такому методу лечения, но рекомендует его только в комплексе с терапией, показанной лечащим врачом. В основном педиатры советуют применять средства детям старше 3 лет, но только после консультации с доктором, чтобы не запустить болезни и не ослабить одни симптомы, например, острого бронхита, который невозможно вылечить только народными средствами. Заключение: лук с молоком, медом, чесноком или шалфеем – отличное средство для лечения сухого кашля у детей разного возраста. Лекарство редко вызывает аллергию, имеет мало противопоказаний и дает быстрый эффект. Не забудьте перед применением проконсультироваться с лечащим врачом и сдать все анализы. Как избавиться от кашля? Лучшие рецепты с луком при кашле. Watch this video on YouTube.